Модуль номер 3, ребята, отключил датчик. Базник почищен воздуха. Сейчас состав будем подключать. Турбину осталось. Тут все поставил. Отключил, заменил. Литот ожога. Новая группа. Безопасности. Тут еще дело такое. Ребята, хозяин самогон ходит. Пока делаю. Хороший. Яблочный, мандариново, апельсиновый какой-то. Супер. Надо было котел сначала снять, но не было времени, ничего, поздно было. Какой он был в состоянии, как с земли выкопали.